네. 네, 안녕하세요, 여러분. 오늘도 사업자 교육에 오신 걸 환영하고요. 지난주 숙제인 소비자 설문지 다들 작성해 보셨죠? Здравствуйте! Приветствую вас на второй лекции обучения Atomi. И также вы все заполнили чек-листы, о которых мы говорили в прошлый раз. 지난주에는 애터미 샵에 종류가 있고 제품들이 어떤 컨셉을 가지고 있는지에 대해서 강의를 했었는데요. На прошлой лекции я говорила о том, какие есть виды онлайн-платформ Atomi и также какая концепция у компаний. 지난주에 제가 강의할 때만 해도 키르기스스탄 쇼핑몰이 이제 곧 한국처럼 바뀔 거다 했는데 오늘 보니까 바뀌어 있더라고요. 이미 바뀐 거 다들 확인하셨죠? На прошлой лекции я говорила о том, что в скором времени поменяется приложение онлайн-магазин Atomi в Кыргызстане, и как раз сегодня он уже поменялся. Видели ли вы обновленную версию? 아마 이제 제품 정보를 확인하기에도 쉽고 그리고 특히 마이오피스를 활용하기가 쉬워졌을 거예요. Скорее всего, вам будет уже намного удобнее использовать онлайн-магазин, особенно мой офис. 내 하위에 좌우로 회원이 몇 명이 있는지, 그리고 어떤 나라의 회원들이 분포가 되어 있는지, 그리고 내 밑으로 직급자는 또 얼마나 있는지 그런 모든 것들을 다 확인할 수가 있어요. Через обновленное приложение мы можем смотреть, сколько людей у нас в нашей структуре слева и справа, из каких они стран, какие мастера под нами есть и многое другое. 네, 그 쇼핑몰 이제 잘 활용해 보시면 되겠고, 네. Теперь вы можете использовать обновленную улучшенную версию. 그리고 소비자 설문지를 했는데 그 소비자 설문지는 내가 집에서 쓰고 있는 것들을 한번 체크를 해보고 그걸 만약에 내가 애터미로 마트 체인지 했을 때 PV는 얼만큼 쌓일까를 확인해 볼 수 있는 설문지였어요. Чек-лист, который вы заполняли, вы отмечали продукцию, которой вы пользуетесь в повседневной жизни, для того, чтобы узнать, если изменить, поменять свой магазин, покупать эти продукты не в любом другом магазине, а в магазине Atomi, сколько баллов от покупок у вас накопится. 그 설문지 해보신 결과 나는 1년에 30만 PV도 안 쌓인다 하시는 분 계신가요? Есть ли здесь люди, которые прошли этот чек-лист и за год не вышло более 300 тысяч PV? 아무도 안 계실 거예요. 정말 내가 애터미로 마트 체인지만 된다면은 정말 생각지도 못할 만큼의 많은 수당을 받게 될 거라는 결과를 얻으셨을 거예요. Скорее всего, таких людей нет. И думаю, вы увидели то, что если даже просто поменять свой собственный магазин, покупать продукты не в привычном, а в магазине Atomi, сколько много баллов мы сможем накопить. 그 체크리스트에 있는 제품들이요. 우리가 내가 애터미의 회원이 되었다고 해서 아니면 사업을 시작한다고 해서 쓰게 되는 제품들이 아니라 우리는 이미 마트에서 시장에서 어딘가에서 사서 쓰고 있던 제품들이잖아요. И продукцию, которую вы отметили в чек-листе, это не та продукция, которую нам бы обязательно нужно было бы покупать, если бы, то есть как бы специально покупать, если бы мы стали потребителями компании Atomi или дистрибьюторами. Нет же, эти продукты мы покупаем и в обычной жизни каждый день используем, э, и то есть мы их покупаем в любом другом магазине всегда. 우리가 여태까지 수십 년을 살면서 정말 다양한 상점들에서 그런 제품들을 구매해 왔는데 우리한테 이렇게나 큰 돈을 주는 마트가 있었나요? И за всю жизнь в разных и во многих магазинах мы покупали такую продукцию, и был ли такой магазин, который бы нам смог дать такой кэшбэк большой? 네. 그런데 애터미는 좋은 제품을 저렴한 가격에 유통을 해주면서 우리에게 홍보 수당 같은 수당을 또 챙겨주기까지 하는 그런 쇼핑몰인 거예요. Но магазин Atomi — это тот магазин, который предоставляет нам хорошую продукцию и также позволяет нам стать самим как бы рекламой этого магазина и получать за это деньги.
그래서 여러분들도 그거를 보시고 아, 내가 이렇게 애터미로 마트 체인지만 해도 사업을 굳이 하는 게 아니라 하더라도 나한테 이런 이득이 생기는구나라고 느끼셨다면은 아마 앞으로 내가 제품을 써보고 만족스러웠다면 주변 사람들에게도 정말 부담 없이 편하게 알리실 수 있을 거예요. И если вы, заполняя этот список, этот чек-лист, подумали, что да, даже если я не буду заниматься этим бизнесом, но если я поменяю магазин на магазин Atomy, я смогу получать также этот кэшбэк. И если мне понравится эта продукция, то если вы так подумали, то вы сможете очень легко и предлагать рассказывать об этой продукции другим людям. 그래서 오늘은 우리가 마트 체인지만 해도 나는 이득이 생긴다고 했는데 그 이득은 어떻게 생기고 내가 어떻게 해야 받을 수 있는 건지, 그리고 애터미에는 어떤 제품들이 좀 주력 제품인지를 알아볼 거예요. Сегодня мы узнаем о том, как от использования продукции я могу получать выгоду и также какие есть основные главные продукты компании. 네, 화면을 공유하면서 Поделюсь с вами 하겠습니다. экраном. 우선 요즘에 많은 분들이 전 세계적으로 경제가 어렵고 하면서 한 가지의 소득만으로는 내가 평생을 살아가는 데 불안함이 있을 수밖에 없다라고 생각을 하면서 추가 소득을 찾는 분들이 많으세요. Очень много в настоящее время людей, которые из-за нестабильной экономики приходят к тому мнению, что сейчас одним только заработком уже одного только заработка недостаточно, и много людей ищут дополнительный заработок. 여기 나의 경제력과 경제지수 셀프 체크리스트가 있어요. Здесь у нас есть чек-лист моих финансов. 어, 이게 글씨가 너무 작아가지고 제가 말로 읽어드릴 테니까 한번 손가락으로 내가 몇 개에 해당되나 한번 생각을 해보세요. Здесь мелкий шрифт, поэтому я вам продиктую, прочитаю, а вы загибайте пальцы, если вам пункт этот подходит. 네. 첫 번째, 나는 경제적으로 어렵다고 생각한 적이 있다. Первое, я думал, что мне сложно в финансах. 두 번째, 신용카드 대금을 제때 납부하지 못한 적이 있다. Второе, было такое, что я не мог сразу оплатить или вовремя оплатить расходы по кредитной карте. 세 번째, 현재 거주하는 집이 자가가 아니다. 이거는 전세 또는 월세다. Третье, дом, в котором я сейчас проживаю, он не мой собственный дом, то есть я его снимаю в аренду. 네 번째, 현재 1억 원 이상의 현금성 재산이 없다. Далее, у меня нет в финансах 100 миллиона вон. Это где-то 70-75 тысяч долларов. 어, 다섯 번째, 현재 나의 월 소득은 평균 이하라고 생각이 든다. Следующее, я думаю, что мой ежемесячный заработок ниже среднего. 다음, 은퇴 이후에도 지속적인 수입원이 되어줄 수단이 없다. Следующее, после моего выхода на пенсию у меня нет заработка, который бы постоянно бы у меня существовал. 네, 다음, 월급 외에 추가 소득이 필요하다. Следующее, мне нужен дополнительный доход, кроме моей основной зарплаты. 다음, 자산보다 빚이 더 많다. Следующее, у меня больше долгов, чем моего имущества. 다음, 내가 책임져야 할 가족이 있다. 부양해야 될 가족이 있다. 부모 또는 자녀가 되겠죠? Следующее, у меня есть семья, о которой я должен заботиться, будь то это дети или родители. 다음, 마지막. 갑작스러운 질병이나 재해 등으로 내가 일을 하지 못하게 되었을 때, 내가 노동을 하지 못하게 되었을 때 나는 경제적 대비책이 없다. Следующее, если произойдет какая-то
э, экстренная ситуация, какое-то стихийное бедствие или что-то со мной случится, я заболею, попаду в больницу, у меня нет как бы финансовой моей подушки, которая бы меня обеспечит. 이렇게 10가지의 체크리스트였는데요. 혹시 0개에서 3개 나오신 분 계신가요? У нас было 10 пунктов, 10 вопросов. Есть ли здесь люди, у которых вышло от 0 до 3 баллов? 그럼 4개에서 6개 나오신 분 계신가요? А 4 или 6 баллов? 체크를 안 하셨나요? 아니면 다들 7개 이상이신가요? Вы не загибали пальцы или у вас у всех больше 7? У меня 7. 일곱 아, 네네. 내려는 만약에 내가 0개에서 3개다 하면은 지금의 재정 상태는 양호한 편이신 거예요. 근데 4개 이상이다 하면은 추가 소득이 필요한 상태인 거예요. Если у вас от 0 до 3 баллов, это значит, вы живете зажиточно, хорошо. Если у вас от 4 до 6, это вам нужен дополнительный доход. 여기서 내가 많이 체크가 되었다고 너무 속상해 하실 필요 없어요. 모두가 4개 이상일 확률이 훨씬 더 높아요. Если у вас вышло много баллов, то не расстраивайтесь, потому что у большинства выходит больше 4 и выше. 지금요, 전 세계적으로 고령화가 아주 심각한 문제죠. По всему миру сейчас также очень большой проблемой является демографическое старение населения. 출산율은 정말 낮은데 사람들이 점점 오래 살다 보니까 65세 이상의 인구가 2072년이 되면은 65세 이상 인구가 50%를 넘을 거라고 해요. 2070. 2072년에는 65세 이상이 반 이상이 되는 거예요. Так как сейчас маленькая рождаемость и также увеличивается средний средний возраст населения, а, средний возраст смертности тоже населения, то сейчас говорят, что в 2072 году население, которым больше 65 лет, составит 53,2%. 그리고 요즘 한국에서는요, 90세는 거의 거뜬히 사시고요. 지금 젊은 세대들은 120세도 살 거라고 예측을 하고 있어요. Сейчас люди в Корее и до 90 лет спокойно живут, и также молодежь на данный момент предполагают, что она будет жить до 120 лет. 우리가 보통 60대면 은퇴를 하는데요. 그 이후에도 내가 살아온 날만큼의 또 살 날이 있다는 거예요. И сейчас мы выходим на пенсию в 60 лет, и это означает, что после выхода на пенсию нам нужно будет прожить еще почти столько же лет. 근데 내가 60대에 은퇴하기 전까지 현금성 자산을 다 완벽하게 구축을 해놓고 내가 일을 그만두더라도 노동을 그만둬도 계속해서 돈이 на오는 그런 소득을 마련을 해 놓았다면은 노후가 전혀 걱정이 없겠죠. И если я до выхода на пенсию подготовлю себе заработок, доход, на который я потом смогу всю оставшуюся пенсию жить, то, конечно, у меня не будет переживаний и беспокойств. 그런데 대부분이 우리 60몇 년을 살 만큼의 돈을 자산 경제적 그 능력을 마련해 놓을 수가 없기 때문에 많은 분들이 은퇴 이후에 재취업을 한다든가 뭔가 새로운 또 추가 소득이 필요한 상황인 거예요. Но так как большинство людей не могут это сделать до 60 лет, то есть у нас нет возможности заработать такие деньги до 60 лет, и поэтому после выхода на пенсию очень многие люди снова выходят на работу или начинают заниматься чем-то еще. 노동 소득과 시스템 소득을 많이 비교를 하는데요. Очень часто сравнивают, что такое работа от труда и системный доход. 노동 소득은 내가 회사원으로서 월급을 받는다거나 아니면 가게를 운영하면서 내 사업을 하고 있는 분들을 뜻해요.
Что такое работа от труда? Это означает, что я либо работаю в найме, например, в какой-то фирме. И если я работаю, то я получаю зарплату. Либо у меня может быть какой-то мой маленький бизнес, там какой-то магазин, и это также является 그런데 работой 이 труда. 그런데 이 노동소득자들은요, 내가 노동을 멈추는 순간 소득도 끊기게 됩니다. Но такой вид заработка, если мы прекратим работать, то и прекратится наш доход. 그런데 반면에 오른쪽에 있는 시스템 소득을 만드는 사람들은 투자가, 자본가, 사업가를 뜻하는데요. Но и наоборот, системный доход, это имеется в виду бизнесмены, предприниматели или инвесторы. 처음 시스템을 만드는 데에는 자본도 노력도 시간도 필요하지만 그 시스템을 만들기만 해놓으면은 내가 노동을 멈춰도 계속해서 돈이 나오는 그런 시스템이 움직이게 되는 거죠. И если вначале, чтобы построить такую систему дохода, нужен капитал, время, усилия, то после, если я уже построю эту систему, система сама будет работать и приносить мне доход. 그래서 요즘에는 정말 많은 분들이 시스템 소득이 필요한 상황이에요. И поэтому сейчас очень многим людям нужен этот системный доход. 그런 점에 있어서 이 네트워크 마케팅인 애터미 비즈니스가 딱 맞는 사업이라고도 볼 수 있죠. И в такой ситуации мировой мы можем понять, что как раз-таки бизнес Atomi очень хорошо к этому подходит. 애터미로 돈도 벌 수 있다고 하는데 뭐 때문에 돈을 벌 수 있다고 하는 건지 이 제품에 대해서 먼저 간단하게 소개를 해 드릴게요. В Atomi можно зарабатывать деньги, но как же происходит этот доход? Я вам расскажу, рассказав немного о продукции. 소비자 체크리스트를 하면서 느끼셨겠지만 우리가 일상에서 이미 다 쓰고 있는 그런 제품들이 애터미에서 판매되고 있어요. А, Также вы могли это увидеть, заметить при заполнении чек-листа. Atomi представляет продукты, товары, которые нам нужны каждый день. 그중에서도 그 대표적인 주력 제품인 해모임을 좀 오늘 자세히 설명을 해 드릴게요. И среди этих продуктов основной, один из главных продуктов, сегодня расскажу о Химахим. 이 해모임은 건강기능식품인데요. Химахим– это пищевая добавка, 면역력을 위해 만들어졌어요. нужна для укрепления иммунитета. 우리가 뭐 배가 아프고 머리가 아프면 약국에 간다거나 그에 맞는 약을 사 먹는데 이 건강기능식품이라는 거는 우리가 건강할 때 건강을 지킬 수 있게 미리 보험을 들어 놓는 거나 마찬가지예요. Когда у нас болит живот, голова, мы идем в аптеку и покупаем нужное для этого лекарство. Что же такое БАДы? БАДы нам нужны для того, чтобы мы их пили, когда мы еще здоровы. То есть БАДы можно сравнить со страховкой. Мы это делаем для того, чтобы предостеречься. 이 해모임은 애터미에서 만든 제품이 아니라 한국에서 만든 제품이에요. Хемахим, он не был разработан в компании Atomi, он был разработан в Корее. 한국에서 세금으로 운영되는 그 한국원자력연구원이라는 연구기관에서 국민들에게 그리고 과학자들이 면역력이 약해서 일찍 죽게 되고 하는 거를 보면서 국민들이 건강하게 살 수 있을 만한 그런 제품을 한번 만들어서 보답하고 싶다라는 의미로 8년 동안 연구 개발해서 만들어진 제품입니다. Продукт Atomi, он был разработан в Институте атомной энергетики, который управляется с помощью налогов, которые платят граждане Южной Кореи. То есть это был проект, который разрабатывался для граждан, для людей Южной Кореи, особенно также для людей, которые работают в Институте атомной энергетики, так как при радиации у них очень сильно падал иммунитет, и государство решило для вот своего народа разработать такой продукт, который бы укреплял иммунитет. 이 해모임을 먹으면은요, 많은 분들이
증상을 느끼는 부분이 다 달라요. И также люди, когда пьют химохим, они по-разному ощущают его действие. 면역 세포가 활발하게 움직이게 해주고 면역력을 정상으로 만들어주는 거기 때문에 내가 약했던 부분이 좋아져요. Так как он активирует иммунные клетки, укрепляет организм, поэтому в моем организме укрепляется, стабилизируется, приходит в норму то, что у меня было слабым. 우리가 면역은 높아야만 좋다고 생각을 하지만 면역이 너무 높아서 문제인 분들도 있어요. Мы думаем, что нам нужно иметь высокий иммунитет, но на самом деле также есть люди, у которых также есть проблема от того, что у них слишком высокий иммунитет. 그걸 한국말로는 자가 면역 질환이라고도 하는데 이건 어떤 질환이냐면 우리 몸에 우리 몸에는 누구나 매일매일 하루에 암세포가 5,000개씩 생겨요. То есть, если у нас слишком высокий иммунитет, приходят заболевания, такие как аутоиммунные заболевания. Что это такое? В нашем организме ежедневно вырабатываются 5000 раковых клеток. 근데 우리 누구나가 암에 걸리는 건 아니잖아요. Но мы при этом не заболеваем раком. 그 이유는 뭐냐면 우리 몸에 있는 건강한 면역 세포들이 우리 몸에서 생겨나는 암세포들과 싸워서 항상 이기기 때문에 암에 걸리지 않는 거예요. 암세포는 매일 생겨나지만. Почему так происходит? Потому что иммунные клетки в нашем организме, они борются с раковыми клетками и их побеждают. И поэтому мы остаемся здоровыми, несмотря на то, что ежедневно в нашем организме вырабатываются раковые клетки. 그런데 어떤 분들은 이 면역 세포가 너무너무 활성화돼 있고 강해서 필요 이상으로 그래서 면역 세포가 오해를 하고 건강한 세포를 스스로 죽이는 그런 자가 면역 질환을 가지신 분들도 있어요. Но что такое аутоиммунные заболевания? Это когда у нас слишком высокий иммунитет, и иммунные клетки, они начинают повреждать здоровые клетки. 그런데 이 해모임은요. 먹었을 때 면역이 낮은 사람은 정상으로 높여주고 면역이 너무 높아서 문제인 사람은 정상으로 낮춰주는 면역 조절에 도움을 주는 제품이에요. И Атоми, он как бы регулирует уровень иммунитета. Если у человека слишком низкий, слабый иммунитет, он его приводит в норму, он его укрепляет. Но если у человека слишком высокий иммунитет, он также его немного снижает, тем самым регулируя. 그래서 이 해모임을 충분히 먹으면 우리 면역 세포 자체가 스스로 건강해질 수 있는 거기 때문에 어떤 바이러스가 오더라도 그리고 우리가 아팠던 그런 것들이 치료가 되는 부분이 사람마다 다 다른 거예요. 사람마다 약한 부분이 다르니까. И поэтому наши иммунные клетки, они становятся здоровыми и в дальнейшем могут уже бороться с разными заболеваниями, вирусами и так далее. И так как у каждого человека разные его слабые места в организме, разные проблемы, и также химохим действует по-разному. 이 해모임은 암 환자들에게도 좋고요. Химохим очень хорош для онкобольных людей. 암 환자분들이 항암 치료를 받는데 항암 치료를 받다 보면은 그 암세포를 죽이면서 그 주변 세포들까지 같이 죽어져요. 공격을 받아서. 그러다 보면은 몸의 면역력이 점점 떨어지고 밥도 못 먹게 되고 머리도 빠지고 하면서 항암 치료를 받다가 오히려 더 힘들어지고 죽게 되는 그런 경우도 있는 건데 이 면역 세포를 활성화시켜 주기 때문에 항암 치료도 무리 없이 받을 수 있고 암 환자분들이 호전된 경우가 정말 많아요. И как же он, почему хорош для онкобольных людей? Так как когда человек начинает лечиться, получает химиотерапию, также эта химиотерапия, она действует на раковые клетки, но при этом она захватывает и рядом стоящие здоровые клетки. Именно поэтому, то есть с раковыми клетками убиваются и здоровые клетки, поэтому организм у онкобольного человека, иммунитет снижается, выпадают волосы, пропадает аппетит. То есть и
Именно поэтому очень тяжело переносится химиотерапия. Но принимая хемохим, человек укрепляет свои здоровые клетки иммунные и поэтому переносит уже химиотерапию намного лучше. 그리고 또 가장 흔하게는 면역력이 약해서 생기는 게 알러지가 있는데 알러지에 도움을 많이 받으신 분들도 계시고 또 비염, 천식, 기침 이런 데에 도움을 받으신 분들이 정말 많으세요. И также, что еще связано с иммунитетом? Это аллергия, ринит, аллергия, прием, какой-то 천식, кашель 기침. и так далее. В этом тоже во всем очень хорошо поддерживает наш организм хемохим. 그래서 해모임 여기 안 드셔보신 분 계시면 해모임을 꼭 드셔보시고 주변에 뭔가 병원에 갈 정도는 아니고 아니면 병원에 갔었다 하더라도 뭔가 평생 뭔가 만성 질환처럼 갖고 있는 그런 질병이 일상생활에 불편함을 주는 그런 경우가 있으신 분들, 그런 분들은 해모임을 꼭 권해서 꾸준하게 드셔보시게끔 하는 걸 추천드려요. Если вы еще не попробовали хемохим, обязательно его попробуйте. И если также среди ваших знакомых есть такие люди, которые какая-то у них есть проблема, но не такая серьезная, чтобы идти в больницу. Или наоборот, какое-то хроническое заболевание, которое вот постоянно их сопровождает по жизни, то обязательно порекомендуйте хемохим. 피와 관련한 것에 대부분 좋고요. 그리고 피로 회복에도 도움을 줍니다. Если что-то связано с кровью, то в большинстве случаев хемохим очень здесь хорошо поможет и также очень хорошо помогает при усталости. 그 외에도 애터미에는 정말 다양한 건강기능식품들이 있어요. Кроме этого, очень много также других БАДов в атоме. 오늘 이 제품들에 대해서 다 설명을 드리지는 못하겠지만 저번에 잠깐 말씀드렸던 것처럼 요즘에는 식사로 많은 영양소를 다 채울 수가 없어요. 그래서 이런 건강기능식품을 꼭 챙겨 드시는 게 좋은데 정말 전 세계 어디 것과 비교를 해도 좋고 싼 것들을 모아서 판매하고 있다. 싼 게 아니라 정말 좋은 거를 싸게 유통하고 있다를 아시면 됩니다. Сегодня я не смогу обо всем, обо всех них рассказать, но, как я говорила в прошлый раз, очень важно для человека получать витамины и минералы, потому что сейчас уже с пищей мы достаточное количество получить не можем. И действительно, по всему миру такой хороший продукт, такого хорошего качества по такой доступной цене больше нигде нет. 그리고 또 그다음 주력 상품은 화장품인데요. 그중에서도 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어입니다. Следующий основной продукт – это уходовый набор Absolute Selective. 애터미에는 화장품 라인도 다양하게 있어요. И также уходовой косметики очень много разнообразной в атоме. 그런데 그중에서도 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어는 가장 프리미엄 라인이면서 가장 효과가 큰 화장품입니다. И среди всех этих уходовых наборов самый премиальный и самый эффективный, конечно, является Absolute Selective. 어떤 기능을 하나로 정말 많은 상을 받았는데요. 한국 화장품 업계 최초로 사관왕을 수상을 했어요. То есть он получил награду, взял разнообразные награды за технологии, и впервые среди всех брендов косметик в Южной Корее он получил 4 награды. 아까 항암 치료 얘기 잠깐 했잖아요. Я говорила немного о вот химиотерапии до этого. 근데 표적 항암 치료라고 해서 의료 기술 중에 암세포만 골라서 죽이는 그런 기술이 있어요. Также сейчас есть такая химиотерапия, которая действует только на раковые клетки. То есть она убивает, повреждает только именно раковые клетки. 그런데 그 의료 기술이 화장품에 최초로 적용이 된 거예요. И эта технология впервые была внедрена в уходовый набор.
우리가 화장품을 좋은 걸 바른다 하더라도 일단 첫 번째로 흡수가 일단 잘 돼야 돼요. 좋은 걸로 만드는 건 당연한 거고 흡수가 잘 돼야 돼요. И когда мы наносим косметику, конечно, она должна быть сделана из хороших ингредиентов. И первое, она должна хорошо впитываться. 그런데 흡수가 잘 된다 하더라도 이게 내 얼굴은 지금 여기는 미백이 필요하고 여긴 주름 개선이 필요한데 화장품이 적절한 곳에 적절한 성분이 가야지만 내가 효과를 볼 수가 있는 거거든요. Но даже если она будет хорошо впитываться, также моей коже нужен именно правильный подход. То есть, с одной стороны, мне, может быть, нужно осветление тона кожи, с другой стороны, разглаживание морщин. То есть я должен также использовать косметику, которая подходит моей и нужна моей коже. 우리 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어는 미백과 주름 개선에 탁월한 제품인데요. Набор Absolute Selective, он очень эффективен при разглаживании морщинок и осветлении тона кожи лица. 우리가 화장품을 딱 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 발랐을 때 우리 피부에서 미백을 받아들이는 부분이 있고 주름 개선을 받아들이는 부분이 있어요. 근데 이 화장품이 그 코드를 직접 찾아가서 훨씬 더 큰 효과를 보게 해 주는 거예요. Наша кожа, то есть в нашей коже есть участки, которые принимают осветление, которые принимают разглаживание. И когда мы наносим Absolute Selective, технология в этой косметике, она находит эти места и действует именно на них, то есть точечно. 우리 주름 개선하려고 뭔가 시술 받고 피부 좋아지려고 에스테틱 다니고 하면은 굉장히 많은 돈이 들거든요. 시간도 많이 그 한 번 마사지 받고 하는데 시간이 많이 소요되고. Если нам нужно, например, разглаживание морщинок, и мы будем ходить к косметологу на массажи, то это уходит очень много финансов и времени на это. 그래서 웬만한 평범한 분들은 그런 에스테틱까지 다니면서 피부 관리를 받지는 않죠. 보통 사람한테 많이 보여지는 직업을 가졌거나 연예인들이나 그런 분들이나 많이 시술을 받죠. И поэтому обычные люди этим не занимаются, то есть делают это не так часто. А в косметологические какие-то процедуры получают люди, которые показывают лицо или звезды и так далее. 근데 우리 제품은요. 정말 이브닝 케어 세트와 클렌징 세트와 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어만 꾸준히 잘 써도 에스테틱에 다닐 필요 없이 그런 데 다니는 분들보다 더 좋은 피부를 가질 수 있는 제품이에요. Но если использовать в Atomy очищающий вечерний набор Evening Care и Atomy Absolute Selective, то тогда кожа будет даже лучше людей, которые ходят в салоны. 그래서 내가 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 매일매일 쓰기에는 뭔가 조금 약간 부담스럽다라고 하신다면은 더페임 화장품을 사용을 하셔도 엄청나게 좋은 효과를 보실 수가 있고요. 수분 보충이 되면서 유수분 밸런스가 맞아서 피부가 일단 좋아져요. 더페임만 써도. И если, например, я пока не могу себе позволить использовать каждый день Absolute Selective, то можно попробовать уходовый набор Fame. Он также очень хорошо увлажняет кожу, что позволит восстановить водно-липидный баланс кожи, и кожа также улучшится. 근데 나는 미백 주름 개선에 집중 관리를 좀 해보고 싶다라고 하신다면은 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 꼭 써보시길 추천드려요. Но если, например, я хочу прям точечно именно увидеть эффект разглаживания морщинок и осветления тона кожи лица, то я, конечно, советую Absolute Selective. 그리고 또 주변에 에스테틱에 다니거나 피부 관리에 진심이신 그런 분들한테는 이 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어를 추천을 해주시면은 정말 훨씬 저렴한 가격에 좋은 피부를 얻을 수 있는 기회를 선사해 드릴 수가 있는 거죠. И также, если у вас есть знакомые, которые ходят к косметологу, ухаживать за своей кожей лица, то обязательно расскажите им о наборе Absolute Selective, и это поможет также, то есть вы им предоставите хорошую возможность сэкономить свои деньги, при этом иметь очень хорошую кожу. 애터미에는 이렇게 우리가 매일매일 쓰는 화장품 아니면 세면용품
건강기능식품 이런 것들을 판매를 하는데 이런 것들을 내가 바꾸기만 해도 돈이 된다고 했잖아요. 이 마케팅 플랜의 특징에 대해서 소개를 해드릴게요. Atomi представляет такие продукты, как уходовая косметика, БАДы, витамины, средства личной гигиены и так далее. И если я даже просто поменяю обычный магазин на магазин Atomi, то я смогу зарабатывать деньги. Как же это сделать? Расскажу о маркетинг-плане. 애터미에는 4가지의 수당 종류가 있어요. В Atomi есть 4 вида выплат. 첫 번째가 가장 많은 분들이 받으실 수가 있는 후원 수당이라는 건데 이거는 애터미 제품을 내가 쓰고 포인트가 모임에 따라서 받을 수 있는 수당이에요. Первый вид выплат, чаще всего, который можно увидеть, кто больше всего чаще можно получить, это спонсорское вознаграждение. Что это такое? Спонсорское вознаграждение мы получаем, если копим определенное количество баллов. 그리고 우리 제품에는 제품마다 가격과 포인트가 있는데 이 제품을 쓰면은 그 포인트를 얻을 수가 있어요. Так как при покупке любого товара в Атоме нам также за эту покупку даются баллы, и дальше эти баллы копятся. 그 포인트가 기준에 맞게 쌓이면 받을 수 있는 게 첫 번째 후원 수당이고요. И если накапливается определенное количество баллов, то есть данным условиям, то мы получаем первый вид вознаграждения, это спонсорское вознаграждение. 또 애터미에는 포인트 소비자가 모이고 멤버십이 생기면서 내가 직급에 가게 될 수도 있는데 7가지 직급이 있고 그 직급에 달성할 때마다 받게 되는 직급 수당이라는 게 있어요. И также мастерское вознаграждение. Если подо мной растет количество людей и также растет структура, то я также могу получать уровень. Всего уровней в Атоме 7, и при получении каждого уровня я также получаю дополнительный вид выплат. 그리고 그 7개의 직급 중에 첫 번째 직급 7가지 직급을 처음 달성한 사람들에게 축하 선물로 주는 승급 프로모션이 있어요. И также есть подарки за повышение мастерства. То есть, если я получаю этот уровень, какой-либо уровень из 7 впервые, то также получаю еще и подарки. 그러고 교육수당이라고 해서 센터를 운영하시는 센터장에게 그 운영 지원비를 드립니다. И также комиссия образовательному центру. Все люди, которые содержат образовательный центр, они также получают дополнительную комиссию на его содержание. 이 4가지 중에서 우리가 가장 쉽게 받아볼 수 있고 소비자들도 받을 수 있는 수당이 첫 번째인 후원 수당인데요. И среди этих 4 видов выплат самый легкий вид, который мы можем получить и который могут получить даже потребители, это первый вид выплат – спонсорское вознаграждение. 아까 우리가 제품을 구매하면은 그 제품에 해당하는 PV가 적립이 된다고 했죠. Я вам говорила, что если мы покупаем какой-либо продукт в Атоме, нам за него копятся баллы. 그런데 사람은 누구나 제품을 쓰고 좋으면 아니면 맛있는 것을 먹고 좋으면 주변의 친구들에게 주변의 가족들에게 소개를 해요. И каждый человек, если он попробует, купит, приобретет что-то хорошее, то и ему понравится, то обязательно он расскажет об этом другим людям. 그렇게 나는 내 밑에 왼쪽에 한 명, 오른쪽에 한 명을 멤버십을 가입시킬 수가 있어요, 회원을. И таким образом я могу начать строить свою структуру. Одного человека слева и справа. 여기 1번, 2번 보이시죠? Здесь вот вы видите кружочки номер 1 и номер 2. 내가 치약을 써보니까 좋아서 내 친구에게 소개를 했고 그 친구가 1번에 가입을 했어요. Например, я попробовала зубную пасту. Мне она очень понравилась, я об этом рассказала своему другу и зарегистрировала его вот под номер 1. 그랬더니 그 친구가 나도 치약 한번 써봐야 되겠다 하면서 치약을 샀어요. И он тоже решил тогда, я тоже попробую эту пасту и купил ее. 근데 그 치약에도 PV가 있는데 그 치약 PV를 친구한테는 당연히 적립을 해주겠죠.
И так как друг купил зубную пасту, ему, конечно, зайдут эти баллы за покупку. 그런데 친구만 적립을 받는 게 아니라 그 친구 위에 있는 저도 똑같이 100% 적립을 같이 받습니다. Но и здесь эти баллы получает не только мой друг, но и я также получаю стопроцентно те же баллы. 이 1번 친구도 치약을 써보니까 좋아서 가족들한테 얘기해서 3번과 5번에 가족과 친구가 가입이 됐어요. И он теперь попробовал зубную пасту, ему тоже понравилось, он рассказал это своим друзьям. Он зарегистрировал под номером 3 и 5 свою семью и своих друзей. 그 내 친구의 친구, 친구의 가족이 뭔가를 구매했다 하더라도 그 PV가 그로부터 위에 있는 모든 사람들에게 100%다 적립이 되는 겁니다. И даже если подо мной друг моего друга там, и его знакомый купят что-то в Атоме, эти баллы накопятся ему и каждому человеку, кто стоит наверху него, и дойдут до меня. 그 포인트 공유는 내 밑에 몇 명이 있든지 몇 번째에서 누가 구매를 했든지 간에 상관없이 100% 공유가 돼요. И здесь абсолютно не важно, какой по счету зарегистрирован подо мной человек, сколько их всего подо мной. От каждого человека за каждую его покупку также эти баллы будут копиться и подо мной. 그리고 심지어 나라도 상관이 없습니다. И также не имеет значения и страна проживания этого человека. 현재 애터미는 27개국 법인에 오픈이 되어 있는데요. 그 법인 모두에서 모든 사람들이 소비자가 될 수 있고, 포인트를 적립받을 수 있고, 포인트를 공유받을 수가 있어요. На данный момент в 27 странах открыт официальный филиал Atomi, и в каждой из этих стран возможна регистрация, покупка и накопление баллов. 그 포인트가 나도 쓰고 내 밑에 사람들도 쓰고 한 것들이 쌓여서 좌측에서 쌓인 모든 포인트의 합이 30만, 우측에서 쌓인 모든 피부의 합이 30만이 되면은 6만 원 정도의 수당을 받게 됩니다. И если все люди, которые зарегистрированы подо мной, они покупают, и в сумме это составляет 300 тысяч баллов с левой стороны и 300 тысяч баллов с правой стороны, я получаю примерно 60 тысяч вон, это примерно 3 900 сом. 그 소비자 설문지 하셨을 때 1년에 30만 PV는 거뜬히 다들 쓰는다고 결과가 나오셨죠. Заполняя чек-лист, у вас вышло да, намного больше, чем 300 тысяч PV в год. 아마 여태까지 어떤 슈퍼마트를 다니셨다 하더라도 이렇게 6만 원을 받게 되는 마트는 없었을 거예요. Скорее всего, в любой магазин, который бы вы ходили ранее, нигде не было такого, чтобы вы могли там получить кэшбэк в 3900 сом или 60 тысяч вон. 심지어 그걸 나 혼자 쓰는 게 아니라 내가 써보고 좋은 걸 친구나 가족에게 얘기를 했을 때 그들과 쓰는 것들이 같이 적립이 되고 이 포인트가 커져서 한 달에 후원 수당으로 최대 2천만 원이 넘는 돈을 받을 수가 있어요. И также здесь вы можете рассказывать вашим друзьям, знакомым о таком хорошем продукте, приглашать их в Атоме, и чтобы вы также вместе копили эти баллы, потому что копить баллы будете не только вы, но и ваши друзья, и выплаты вы также можете получать вместе. И максимально, сколько можно получать, закрывая такие шаги, это 20 миллионов вон, примерно, наверное, 15 тысяч долларов. 그리고 아까 또 두 번째 직급 수당이 있다고 했죠. И также я говорила, что у нас есть мастерское вознаграждение. 첫 번째 직급인 세일즈 마스터라는 거는요. 15일 동안 내 왼쪽과 오른쪽에서 각각 250만 PV가 모이면 첫 번째 직급인 세일즈 마스터가 달성이 돼요. Первый уровень мастер продаж. Если за 15 дней я набираю внизу слева 2,5 миллионов PV и справа 2,5 миллиона PV, то я становлюсь мастером продаж. 그런데 그 다음 두 번째부터 일곱 번째 직급까지는요. 내 직급을 좌우에 둘둘씩 만들면 나는 그 다음 직급으로 승급을 하는 개념이에요.
Но от следующего уровня какие у нас есть условия для того, чтобы мы их получили? Если я взращиваю под собой по 2 человека слева и право прошлого уровня, то тогда я становлюсь, автоматически получаю следующий уровень. 그런데 이 직급의 달성이 될 때 받을 수 있는 또 승급 프로모션이 있다고 했었죠. И также я говорила, что есть подарки, которые я могу получить, первый раз получив уровень. 첫 번째 세일즈 마스터가 되면은 애터미에서 가장 잘 나가는 제품인 해모임, 더페임, 이브닝 케어 세트를 선물로 드리고요. Первое, если я становлюсь мастером продаж, то я получаю самые ходовые продукты Atomy. Это вечерний очищающий набор Evening Care, Fame и Himahim. 두 번째 다이아몬드 마스터가 되면 세일즈 마스터 때 받았던 선물과 함께 한 번 더 드리면서 현금 100만 원을 추가로 드립니다. И также следующее, если я становлюсь бриллиантовым мастером, то я получаю эти же подарки, которые получал при мастере продаж, и получаю также денежное вознаграждение в размере 64 000 сом. 그 다음 샤론 로즈 마스터가 되면은요, 현금 200만 원과 함께 두 명이 해외여행 3박 4일 여행권을 드려요. И также, если я получаю третий уровень мастер Шаронской розы, то я получаю 2 миллиона вон денежного приза, примерно, давайте будем считать, грубо говоря, $1500, и также путешествие за границу на 4 дня. 그리고 네 번째 스타 마스터가 되시면 현금 1,000만 원과 함께 해외여행 3박 4일 여행권을 4명분을 드립니다. 가족들이 갈 수 있는 거예요. И также, если я получаю следующий уровень Стар-мастера, то я также получаю денежное вознаграждение в размере 10 миллионов вон, примерно $7000, и также путешествие на 4 дня на 4 людей. 그리고 다섯 번째 로열 마스터가 되시면 현금 5천만 원과 함께 해외여행, 크루즈 여행 10박 11일 4명을 보내드립니다. И также, если я становлюсь Royal мастером, то я получаю денежное вознаграждение в размере 50 миллионов вон, примерно $35 000, и круизное путешествие на 4 человек на 10 дней. 그리고 이 로열 마스터가 유지될 때마다 준대형 승용차를 대여할 수 있는 대여비와 그리고 후원 활동비를 또 현금으로 지급을 해드려요. И также каждый раз, если я буду подтверждать уровень, то есть получать снова уровень Royal мастера, также я буду получать дополнительное вознаграждение денежное и также расходы на машину среднего класса. 그리고 여섯 번째 크라운 마스터가 되시면 현금 3억 원과 함께 크루즈 여행을 중동으로 두바이로 보내드립니다. И также, если я становлюсь краун-мастером, я получаю где-то 3억 원은 달러로 얼마 정도 될까요? 잠시만요. Сейчас я представляю вам, сколько это будет в долларах. И также краун-мастер получает 1만 달러. 21만 5천 달러. 21만 5천 달러. Получает денежное вознаграждение где-то в $215 000 и также путешествие на 4 на 11 дней. 네, 마지막 임페리얼 마스터가 되시면은 현금 10억 원, 달러로 71만 5천 달러를 지급을 해드리고 크루즈 여행을 또 가고요. 그리고 비서, 운전기사, 오피스텔을 드립니다. 대형 승용차도 드려요. И также, если мы становимся Imperial мастером, получаем последний уровень, то получаем денежное вознаграждение примерно $715 000, также личного ассистента, машину и также офис.
이 현금 프로모션만 하더라도요, 13억 원이 넘는 돈이에요. 100만 달러가 넘는 돈이죠. И если даже мы соберем денежное вознаграждение только с этих подарков, то уже получается более $1 миллиона. 우리가 직급이 유지가 된다면, 오토로 유지가 된다면은 이 정도의 수당을 받게 됩니다. Если мы будем подтверждать этот уровень, то это означает, автоматически мы сможем зарабатывать, то есть у нас будет такой доход. 제일 첫 번째 직급인 세일즈 마스터가 내가 오토로 유지가 된다라고 하면은 한 달에 200만 원 정도의 시스템 소득자가 되는 거예요. Если я постоянно подтверждаю, то есть автоматически становлюсь каждый месяц мастером продаж, это означает, что мой заработок составляет, автоматический системный заработок составляет примерно $1500. 내가 최고 직급인 임페리얼 마스터가 된다면은 한 달에 1억 원, 7만 달러를 받는 사람이 되는 거죠. Если я становлюсь империал мастером, и системный доход уже будет мне приносить примерно $70 000 в месяц. 이 애터미에서 만들어진 시스템 소득은요, 내가 일을 멈추더라도 나오게 되는 돈이고, 내가 혹시 죽더라도 내 자녀와 그 자녀에게까지 상속이 되는 그런 시스템 소득이에요. Системный бизнес Atomi– это такая система, которая мне позволит зарабатывать, даже когда я перестану работать, и также которую я смогу передать и до третьего поколения моим детям и внукам. 우리가 마트를 바꿔서 사용하는 일을 시작으로 이런 어마어마한 시스템 소득이 만들어진다는 게 놀랍지 않으신가요? Неудивительно ли то, что мы можем, то есть от просто смены магазина на магазин Atomi мы можем начать зарабатывать? 아마 여기에 그냥 가벼운 마음으로 애터미가 뭔지 알아봐야 되겠다, 어떤 제품이 있는지 알아봐야 되겠다라는 생각으로 들어오신 분들도 계실 수 있지만 어차피 내가 쓸 생필품을 바꿔 쓰는 게 바로 이런 어마어마한 시스템 소득을 만드는 첫 걸음이에요. И, возможно, есть сейчас присутствуют люди, которые просто зашли на Zoom для того, чтобы познакомиться с Atomi, но при этом просто используя даже продукцию магазина Atomi, ту продукцию, которую в любом случае мы будем использовать каждый день, но от использования мы также можем начать зарабатывать и построить свой системный доход. 그래서 오늘은 애터미에서 어떤 제품들이 주력 상품인지, 그리고 마케팅 플랜, 수당을 받으려면 어떻게 해야 되는지 간단하게 소개를 해드렸고요. Я сегодня вам рассказала о главных продуктах компании Atomi и также маркетинг-план, как можно зарабатывать. 오늘도 역시나 숙제가 있습니다. Сегодня также тоже у нас есть задание. 제가 두 가지 설문을 또 준비를 했는데 이거를 한번 곰곰이 생각을 해보시고 답을 적어서 올려주시면 돼요. Я также подготовила для вас опрос. Вы обдумайте и запишите ответы на эти вопросы. 아마 대부분의 분들이 노동소득을 얻으려고 일을 하면서 바쁘게 살아가느라 내가 잊고 있던 꿈도 있고 생각하지 못하고 하루하루 사는데 바빠서 지나온 날들이 있으실 거예요. Скорее всего, много людей и также большинство именно людей, которые сосредотачиваются на доходе от труда, то есть на трудовом доходе, и в этой суете, проживая свои будни, думая, как бы еще заработать, забывают о своих мечтах и забывают об этом думать. 이번 기회에 이걸 어려운 숙제처럼 생각하지 마시고, 내가 이런 꿈이 있었지, 내가 해보고 싶은 게 뭐였지? 그런 걸 한번 생각해 보시면서 재미있게 작성해 보셨으면 좋겠어요.
Не думайте слишком сложно над этим опросом, просто с хорошим настроением, с хорошим настроем подойдите к нему и просто вспомните, о чем вы мечтали или что вы хотели. 그리고 또 설문지가 하나 더 있습니다. И также есть еще один опрос. 이거는 이제 생생하게 내가 꿈꾸는 연습을 해보는 거예요. Здесь мы начнем тренироваться, как ярко мечтать. 나에게 시스템 소득이 생긴다면은 내 삶이 어떨까? 난 뭘 하고 싶을까를 또 같이 한번 생각해보는 시간이 되셨으면 좋겠습니다. Я желаю, чтобы это стало для вас временем, когда вы могли подумать, что же я буду делать, если у меня появится дополнительный доход. 네, 오늘 이렇게 이번 주 두 가지 설문에 대한 두 가지가 아니라 사실 11가지죠. 이 11가지 설문을 과제로 내드리면서 오늘 강의는 마치도록 하겠습니다. Я даю вам задание на предстоящую неделю ответить на эти 11 вопросов, и на этом закончу свою лекцию. 스파시바. Спасибо за внимание.